До внедрения скорее были больше обычно торгашами. Сервис очень сложно какой-то предоставлять, когда у тебя нет о клиенте никакой информации. Кто он, что он вообще покупал. Хорошо, если там заказ правильно оформлен, сформирован, и хотя бы найдешь, что за модель печи он брал. Самая главная проблема, о которой мы думали, в том, чтобы менеджеры не забывали о заказе. Не велось никакой истории, какие действия совершались, невозможно было понять. Заказ просто падал с именем, с телефоном клиента и все. Работа с поставщиками велась просто по почте, заказы формировались вручную. Это Excel, могли часто записать просто на листочке, сфотографировать, отправить поставщику эту фотографию. В общем, все использовали то, что им удобно. Плюс пытались делать статистику, делать определенную выгрузку из админки. Она малоинформативна из-за наличия данных, которые там были. Процент отказов по поступившим заявкам на то время был около 60%. Сложно было вообще высчитать, чем занимается менеджер и на что уходит его время. Процент потерянных заказов, я думаю, что он огромен, но он неизвестен. Потому что клиенты могли звонить, и это нигде не фиксировалось. Возможно, это переросло бы в сделку, но никто этого уже не узнает. Когда люди сели по домам, точнее их даже заперли по домам, и все вдруг озаботились своим уютом и начали обустраивать дачи, загородные дома и квартиры в том числе. И заказов реально увеличилось. Открыли второй магазин, и стало очень много ошибок и вопросов по работе менеджеров. Стало очень сложно отслеживать заказы, распределять их. И я был инициатором того, что нам нужна CRM-система. Я остановился на Retail CRM. Я увидел там возможность легко организовать движение заказа по воронке. Представил просто уже, как это может выглядеть и как это нужно настроить. Главное, появилось понимание, что это можно сделать. После этого мы хотели видеть всю историю работы с заказами. То есть, чтобы руководитель компании или маркетолог, кто угодно, мог зайти в заказ, открыть его, посмотреть, понять, что с ним происходит. Поначалу менеджеры не думали, что Retail CRM им как-то помогает. В основном они думали, что это им только мешает. Но потом, я знаю точно, что они очень высоко оценили блок задач, потому что отпала необходимость записывать на листочках. Плюс это возможность поставить задачу на определенное время, гораздо меньшая возможность что-то забыть. Плюс со временем они полюбили статусы. Это было, конечно, не так быстро, потому что их стало много, их становится еще больше. Постоянно что-то докручивается, доделывается. Какие-то моменты до сих пор всплывают. Либо мы их автоматизируем, либо используем процесс валидации, который не дает менеджерам свернуть там влево, вправо, они следуют четкому алгоритму. Именно Retail CRM помогло раскрывать такие моменты, куда нужно направить взгляд менеджера. У него есть понятная обязанность сделать 1, 2, 3. Он должен продавать и не думать, как работает эта компьютерная система, что в ней куда нажать. Если это не нужно делать, мне это не надо, запретить. А у нас появились определенные регламенты. Они заложены также внутри Retail CRM в виде триггеров и валидации. Триггеры ставят и задачи, и напоминания. Триггер, который спасает нас больше всего от забывчивости, это автоматическая задача каждый день, если с заказом ничего не происходило, и на нем нет активной задачи. Это реально работает. Заказов, которые просто забыли, их сейчас нет. Мы смогли обработать возросшее количество заказов, и процент отказов уже уменьшился. За год практически до 40. Для нас это стало очень приятной неожиданностью и большой радостью в компании. Рутинные задачи уменьшились примерно в 2-3 раза. То есть на них время уходит гораздо меньше, потому что Retail CRM дает возможность оценить работу гораздо быстрее и совершать меньше ошибок. Средний чек увеличился порядка 20%.
на это повлиял не только курс валют, который тогда подскочил, но также и наши допродажи, которые осуществлялись с помощью Retail CRM. Можно сказать, что это мастер-система однозначно. Потому что если появляется какой-то дополнительный сервис или канал, мы всеми силами стараемся его интегрировать туда, для того, чтобы он не был отдельным. Это удобно работать в одном окне. Сколько раз про это говорили, но это простая истина, потому что не нужно переключать свое внимание с одной программы на другую программу. И в этом моменте кроется отсутствие ошибок. И наша главная задача, чтобы, зайдя в Retail CRM, можно было найти ответ на любой вопрос. В первую очередь в нашей сфере возможно строиться только за счет сервиса, потому что большинство товара оно более-менее одинаковое, пересекается. Печные, каминные магазины стараются представить широкий ассортимент, и просто ассортиментом никого не удивишь. Нужен только сервис. Чтобы его обеспечить, соответственно, нужно понимать своего клиента. Для этого в том числе мы используем Retail CRM. Уже несколько лет собираем информацию о наших клиентах, сегментируем базу, в то время как некоторые наши конкуренты так и застряли на рыночном уровне с тетрадками. И, конечно же, в этом плане мы стараемся все время использовать все возможные современные технологии и не оставаться на предыдущем этапе развития компании. Нельзя стоять на месте. Соответственно, приходится развиваться. Если ты останавливаешься, например, если бы мы просто внедрили Retail CRM и оставили бы все на том уровне, что было в начале, какая воронка была, такое оставили, чаты бы туда не включали, то, конечно, бы бизнес бы так не пошел. Это, мне кажется, даже просто трата времени и денег ненужная. Именно в постоянном развитии получается опережать конкурентов по многим вопросам и оставаться в тренде.